полная луна. День библейского еврейского праздника Пурим. Сатана, этот потомок Амалека, который хотел уничтожить Израиль на протяжении многих веков. Пурим, от слова пур, жребий. И праздники даны нашим Богом, чтобы мы помнили, кто наш Творец, и чтобы нам поклоняться только одному Ему. Отец, я прошу Тебя, благослови наших детей, чтобы они были довольны всегда, везде и во всем. Столицы государства, в третий год своего царствования устроил пир. Шалом, Исраэль.
пусть Господь благословит тебя и охранит тебя, Израиль. Да озарит Он тебя своим светом и окажет тебе посильную помощь и милость, Израиль. И даст тебе шалом, мир и благословение. Шма Исраэль, Адонай Элохейну, Адонай Эха. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Специально для телеканала CNN Виталий Футорный, Алматы, Казахстан.